Нашел ключ, обычный ключ, разводной. Может быть, конечно, подойдет какой-нибудь рожковый или накидной, но я таким пользуюсь. Не будем резать. Вот цена для всех заинтересованных. Начну, наверное, с баллона. Если кто-то с газом дело имеет, ну, всем знаком пропан написано. Что-то заливают на заправках, неизвестно. Вот. Но тем не менее горит. В такой газовый обогреватель, вот модельку сниму, еще я думаю, в принципе влезает и 28-литровый баллон большой, но маленький баллон зато удобнее и заправлять, и возить с собой. Вот, без проблем как бы неделю катается в багажнике или на заднем сиденье. Так, продолжим. Так, это мне сегодня написали гарантийные талоны. Пока оставим здесь. В принципе, то, что по весу пустой этот обогреватель, спокойно можно нести в одной руке за лямочки. Просто не стал. Так, ну, одной рукой. Ну вот спокойно даже одной рукой я его вытащил. Так, смотрим. Ставим, смотрим. Так, он у нас на колесиках. Начнем спереди смотреть. Вот он так выглядит. Решеточки. Вот. Керамический элемент, в котором происходит непосредственно горение. Так, вот здесь у нас, не знаю, запальничек. Термопарк стоит, защитная. Не знаю, посмотрим, как это все будет работать. В принципе, накладок. Вот второй у меня такой обогреватель. Я использую предыдущий. Достаточно долго уже работает, сколько, 3 года. Вот. Единственное, что хочу по нему сказать, что начинает осыпаться вот эта керамика. Вот. Особенно вот между пластинами вот это вот какое-то заполнение вот, немножко высыпается. Но я думаю, что это от того, что дома у меня все-таки дом холодный, сильно влажный и остывает достаточно, поэтому вот эти перепады, скорее всего, так и сказываются. А в принципе-то ничего. Да, ну, конечно, вот здесь вот лучше ничего не класть, потому что пластик плавится, возможно, бумага может загореться. Кот один раз прислонился, опалил хвост. Ну, аккуратнее, конечно. Так, что у нас внутри? Что у нас есть внутри? Внутри у нас, значит, да, он на колесиках, он спокойно катается. Вот. Для того, чтобы его по полу передвинуть, по комнате усилий особо прилагать не надо. Хотя его можно и поносить. К свету поверну. Так, значит, что у нас здесь? Здесь у нас есть вот эта вот пластинка, которая удерживает баллон. Так, саморезы. Сейчас я возьму шуруповертик. Не буду до конца откручивать. Снимем. Так. Вот это лягушка. Вот это лягушка. Вот, собственно, весь механизм, который управляет. Клапан. Кнопка. Показалось, что проводочек с кнопки слетел. Так, ну здесь даже прокладка есть. На старом, по-моему, прокладки нет. Есть фильтр. Ну, от себя как бы рекомендую все-таки прокладочку вот таких вот купить пяточек про запас. Не могу сказать, что они портятся или начинают травить. У меня такого не было.
я меняю эти кнопки, эти прокладки просто по факту. Когда есть какие-то следы потертостей там или надрезы, лучше поменять. Вот. Так, ладно, с этим ясно. Немножко вверх, и все, она снимается. Ставится она в свое нормальное положение вот так. Вот так. Вот, в принципе, сюда спокойно 28-литровый баллон устанавливается. Вот. Ну, еще хочу сказать, что, конечно, для того, чтобы 28-литровый баллон отсюда достать, ну, тут надо все-таки снимать вот эту пластину. Я этим не занимаюсь, я маленькими баллонами топлюсь. Так, теперь баллон. Баллон по опыту предыдущего использования я попробую сейчас внутрь поставить. Так, откручивается газовая резьба наоборот. Так, ну все, затянули, поставили, подвинули. Так, попробуем. Газа я не чувствую. Так, теперь по управлению. Значит, у нас есть вот режим поджига и 3 режима горения. 1, 2, 3 ячейки керамических вот этих. Ну, сейчас попробуем поджечь одну. Так, это вот у нас кнопка поджига. Искру отлично видно. Так, баллон установили. Открываем вентиль. Для того, чтобы зажечь этот чудо-агрегат, вот эту клавишу оставляем в любом положении. Ну, обычно рекомендуется в инструкции, значит, либо на этом, либо на первом, чтобы одна пластина начала гореть. Ее нажимаем, утапливаем и удерживаем. А вот эту кнопку нажимаем для того, чтобы проскочила искра запальная, и здесь зажегся запальный факел, или как он правильно называется. Нажимаем, пробуем. Вот, пожалуйста, все загорелось. Продолжаю держать, пока не разогреется носик термопары. Все, отпускаю. И вот загорается у нас эта первая ячейка. Сейчас газ вытеснит весь воздух, оттуда равномерно начнет гореть. Ну, тепло, конечно, идет и за счет излучения, и вот сверху вот здесь вот особенно чувствуется теплый воздух. Ну, оставляем. Поворачиваем на комнату, потому что мне нужно тепло сюда. И все, оставляем как есть.